Суббота, 8 утра, доброе утро. Камин давно разожжен, разобраны очередные несколько килограмм мандарин. И я собрался завтракать. Что-то дома мне не сидится. И позавтракав, отправлюсь в теплицу. Как видим, там пока темно, но повешу лампочку и буду дальше резать ящики. Но дома никак не хочется быть. Вот. Время 8:01. Ставим нашу кашку в индукционную печь, вернее, микроволновую. И включаем индукционную, чтобы был кипяток для кофе. А так все на максимум. А где тут наша баночка? Вот так вот. Включаю что-нибудь послушать, аудиокнигу, ставлю мандарины в сушильный шкаф и к завтраку.
ящиков 60 на 40 на 20 сантиметров с напиленными в них гораздо меньшими. У меня уже так много, что мы стоим не в гараже, а на месте своего постоянного дислоцирования, то бишь в цокольном этаже. Ну и для этого я их опускаю сейчас, вот, перевезя на тачке по 3 штуки, опускаю вниз, что обеспечит мне перемещение там, когда весь этот снег начнет интенсивно таять, и вода поднимется на добрых 50 сантиметров в цоколе и как минимум на 30 здесь, на подъездном, так скажем, багаузе. Но спина у меня взмокла с первыми солнечными лучами. И все от того, что все ящики из теплицы, вот еще 2 осталось наполненных, остальные все уже вывез. На место их нахождения более-менее постоянное. Это навесной коридор, цокольное помещение за воротами. Вот тут 6 ящиков снаружи, остальные больше десятка уже внутри. Вот они там расположены. Сейчас я остальные туда же выставлю, и тогда можно будет уже здесь перемещаться, даже когда здесь прибудут паводковые воды. Ну, полезли с вами вниз. А наконец я завершил перетаскивание всех наполненных ящиков вот сюда, в подъезд к цокольному помещению. И теперь можно все это прикрыть соседскими пленками. Мешки с пенопластом, повешенные ветром, ведра с отработанным жиром. И вот сюда я еще установлю, так же как вот эти 2 ряда ящиков, которые сегодня по всей вероятности будут нарезаны. И потом еще 2. И после этого уже здесь можно будет спокойно перемещаться прямо по ящикам. Предварительно уложил на них лист жести, чтобы забирать вот эти ведра с жиром, освободив место для пенопластовых коробок, которые пока перестал привозить. В общем, порядок в теплице наведен. Ну, а эти кирпичи, они упорные. И красный кирпич здесь имеющийся пойдут для строительства, для кладки печи в цокольном помещении. Универсальные печи, так скажем. Результаты коих вы увидите, очевидно, весной. Вот такая вот
У меня сегодня физкультура, спина мокрая насквозь. Конечно, не только благодаря моим физическим упражнениям созидательным, но и плюсовой температуре. Сейчас +3. Так, сегодня у нас манты под песню Пугачевой.